Кілька років тому наша програма поспілкувалася із якутським шаманом Олександром Артемєвим Куланом. Сьогодні ми знову зустрілися із носієм давніх містичних практик, аби зосередити головну увагу на спільних рисах у сакральному світогляді українців та якутів. Та почнемо нашу бесіду з того, як Олександр отримав свій дар. Присутстві учителя була проєктована. Вот тем, что мы ж... долгое время жили в... при советской власти. Если бы этого не было бы, то было бы, наверное, вот родовое наследие. Ну, оно шло бы по... <coughs> по роду. Не было ни... Ни... бы никакого там. Ну, человек начинает заниматься тем, что ему приходится заниматься в той или ин... тем... том... том или ином строе, допустим. да? Зарабатування, допустим, на хліб, кар'єрою, там. І це було як бути основним направленням. Те, що касалось духовного направлення, там не було доступу, все було закрите. Шаманів в радянський період було репресовано. Їх позбавляли виборчих прав, прирівнювали до куркулів, змушували відмовлятися від практики, здавати костюми і бубни. из статьи «Шаманские секреты». Когда начались более такие другие времена, вот должно было произойти, вот, именно встреч, должна была произойти встреча с Учителем. И Учитель этот, он как инструмент, который возвращает тебя к исконной традиции, показывает, что где должно было находиться изначально. И потом, естественно, вот это то, что заложено в генах оно начинает проявляться. Вот. Есть такое всем знакомое слово хан. Многие думают, что это титул. По-якутски хан это значит кровь. Угу. Есть, допустим, Чингис Хан, по-якутски это вот Хан. Чингыс это э, сильный э, такой духом человек. Это у него, то, что там присутствует приставка хан, это значит, что у него в крови. Это, это непривитые какие-то качества, а именно у него вот это как характер свой. Вот именно приставка хан показывает, с чьих он будет, откуда идет его род, какие качества, какими качествами обладает этот род. Вот. Поэтому, естественно, сейчас вот идет возрождение всех этих традиций. И насколько я работаю везде, по всему миру, интерес проявляется у тех людей, у которых крови есть какой-то вот, какая-то связь э, с духовными практиками, ну если так этими словами, значит, да, шаманизмом там и другими направлениями. Особливість якутського шаманізму від цієї ж духовної практики інших народів Сибіру в тому, що він у більшості випадків спадковий. Існували навіть шаманські династії, у яких протягом кількох поколінь нащадки мали дар спілкування зі світом духів в родоводі Олександра. Ця традиція на якийсь час загубилася, однак не була втрачена остаточно. Після того, як я Открыл для себя это направление, я начал узнавать о том, что действительно были такие люди в роду. Ну, я просто их наличие держу в себе внутри. Это не повод для гордости, потому что их наличие это просто как площадка, на котором ты должен состояться. А то может быть так, что себе ничего не имеешь, а просто как знамя держишь вот прошлую жизнь предков, что они были такими у меня такой предок. Я не за то, чтобы человек кичился жизнями своих предков, это должно быть внутренним твоим знанием, которое позволяет тебе понимать, кто ты, и скорее всего дает больше ответственности. Нежели там осматривать назад, і от мой предок, я його наслідник. Це робота з зовсім другої сторони, всім другому направленні. Людина, у якої Кулан отримав шаманське благословення, заслуговує окремої згадки. Все своє життя Савий провів Тайзі з оленями, вірячи в існування добрих і злих духів. Його ім'я відоме далеко за межами Якуті. Він вважався найсильнішим шаманом в світі, таких як він, шаманів 12-го неба на планеті Одиниці. З енциклопедичної довідки. Перше, що я побачив в ньому, це естественну своєю природною простоту. Допустим, приїжджав в Якутськ і возили його. Вот, по разным местам. Естественно, все хотели им воспользоваться, его присутствием. Все хотели с ним пообщаться. И он уставал очень сильно. И при этом при его усталости не было никакого каприза. Он приходил, я первой встречи очень хорошо помню. Он вышел покурить, я вышел с ним, рядом сижу. И думаю, вот да, великий шаман, надо о, о чем-то спросить о него. Какие-то советы получить, воспользуясь моментом. Вот. И вижу, что он вообще расслаблен полностью в своем пространстве находится. И то, что происходит вокруг суета какая-то, его вообще не задевает. Он очень спокоен был и говорит, устал я, говорит, как ребенок. И говорит, домой хочу, коленем хочу, говорит. Так очень просто объяснил свое состояние, что это все его не касается. Вот эта вся суета вот это вот современное направление, урвать, получить быстрее, пока есть возможность. А это его совершенно не касалось. Он оставался в своей природе. Вот только так, видимо, можно совмещать природное и городское. Оставаться, находясь в городе, среди цивилизации, самим собой. А як тільки человек починає ставити перед собою цілі бути, начинает починає відходити від Его природа теряется. Он починає терять свою силу. За словами історика Валерія Васильєва, в осерді шаманського світосприйняття якутів лежить культ природи. Відтак, життя суспільства має повністю підкорюватись космічним ритмам всесвіту. Повсякденному житті ця формула виражалася через любов до домашнього вогнища, рідної хати, малої батьківщини, які були присотані щільними зв'язками із духами та божествами. Ймовірно, саме це дарувало шаманам здатність керувати природою, викликати дощі, насилати сніг, кортовини, вітер, І, звісно, мандрувати між світами. І потом я <клес> позволил э -э несколько раз посмотреть его путь. Это тоже происходит. Он ничего не объясняет. Он не говорит тебе, что сейчас мы пойдем, ты пойдешь за мной. Такого не происходит. Это уже общение как твоего внутреннего пространства, твоих духов, можно так сказать. Ага. И он идет и дает тебе позволение пойти с ним посмотреть вот это пространство. Это не видно со стороны. Это не, не похоже ни, ни на что. Просто сидим как будто бы рядом, да? Mm. И происходит нечто внутри нас. Со стороны это ничего, ничего не говорит, ни о чем не рассказывает. То, что происходит внутри, какие состояния, какие пути, какие пространства там со стороны, ничего не видно. Поэтому ученые здесь, этнографы, исследователи бессильны. Они могут только движение посмотреть. И даже вот современные средства передачи, они могут информацию только передать. Только внутри человек может уловить состояние, если он открыт к этому. И вот это состояние, передача состояний, инициация, можно так сказать, иными словами, да? оно очень важно. Якщо людина приходить до розуміння, що щастя це внутрішній стан, і воно не повинно залежати від постійно мінливого зовнішнього світу, то лише тоді може початися справжній духовний пошук з книги Олександра Артемєва Кулана на межі реального і нереального ось що відбувалося, коли я зустрічався з ним. Це дійсно був. уникальный природный человек. У него были, естественно, свои слабости человеческие, были свои э, сильные стороны человеческие. Но это то, что касается шаманизма, там это никакой роли не играет. Его, он был, наверное, одним из последних представителей старой традиции шаманизма. Это духи выбирают, и он полностью отдает себя вот этим духом и эти духи ведут его сейчас шаманизм очень сильно изменился очень сильно изменился совсем другие там ну, нужно подключать интеллект нужно подключать там вербальную связь объяснять людям показать просто потом после этого когда человек открывается уже идет От, от внутрішньої взаємодість Савий прославився своєю роботою з вогнем, і це не дивно. Адже дух цієї стихії шанувався більше за інші. Якщо хтось в родині ставився до нього без належної поваги, то міг бути покараний за це хворобами. Усі жертви приносили через вогонь, за його тріском ворожили на майбутнє. А Савия в народі називали повелителем духа вогню. Сам він говорив так. Це шаманський вогонь, дух вогню. Ми, шамани, спілкуємося з духами різних сфер, і через вогонь ставимо діагноз хворій людині і лікуємо різні хвороби. Ми з духом вогню домовляємося і разом працюємо. Це лише зі сторони видно, що я керую вогнем. Про очисну і лікувальну силу вогню здавна знали і українці. Без нього наших пращурів також не обходилося ворожінь. Аби дізнатися ім'я нареченого дівчата в нічне різдво дослухалися до голосів у Ті ж пори кричали ім'я того, хто загубив дорогу додому, аби він знайшов втрачений шлях, і його минала біда. Та повернемося до розмови про Савея. По національності. Венская и саха традиции, там у нас э, всегда э, мужчина, это, он больше общается с огнем, с духом огня. То, что касается домашнего быта, женщина хранительница очага, так получилось, что все равно, как у всех очагных народов, все мужчины уходят, женщина, естественно, она рядом с очагом все время, она общается с огнем. И с этой стороны можно было сказать, что женщина ближе к огню. Но когда касается вот именно пространственных, внутренних работ, то огонь ближе всегда мужчине. Угу. Женщины намного ближе реки, озера, дух воды, вот. деревья. Вот с этими женщина больше работает. Но это как основное направление. Бывает естественное исключение. Продовжуючи тему спільних духовних зв'язків якутів та українців, слід згадати уявлення про тварин, зокрема ведмедя. В якуті існує чимало забобонів, пов'язаних із цим хижаком. Його уникали називати на ім'я, боялися вбивати і вважали чаклуном перевертним. Те ж саме ми знаходимо і в українському фольклорі. Українці вважали, що йдучи полювати на ведмедя, обов'язково слід поститися і молитися. В уявленнях українців він є царем звірів, якого голос і називати небезпечно, тому цю тварину найчастіше кличуть батьком, старим, мельником, бортником, лісовим чоловіком. З допису на сайті про Україну Цікавою є історія виникнення одного з цих прізвиськ. Вважали, що як істота з лісом ведмідь не любив водяника створіння води. Саме тому ведмідь допомагав мірошнику прогнати настирливого річкового зайду, начебто рибалки навіть побоювалися згадувати ведмедя вголос, аби водяник не здійснив бурю і не розірвав їхні сіті. В якутських переказах шамани можуть обертатися на ведмедів і викликати цих звірів. Відома історія про дідуся Никона, сили якого захотів випробувати начальник НКВС Вілюська. Тоді, прямо в кімнаті, з'явився ведмідь і перелякав чекістів. Слідом за ним прийшов вовк. Никон на цьому не зупинився. В кімнату гринула вода, затопивши ледь неполовину приміщення. Зрозуміло, йому суворо заборонили займатися подібними речами. Після цього влада не посміла переслідувати Никона його відпустили з миром. Зі статті, великі шамани Якуті, дідусь Никон та головним мотивом для багатьох народів лишається сприйняття ведмеді як духа охоронця, духа цілителя, втілення душі померлого родича тотемного звіра, якого можуть носити в собі люди. Я часто вижу людей, у которых э, по всей вот, э, степной зоне, mm -hmm. вот, по всей э, той территории, в которой живут вот эти евразийские народы, тюрки, э, их потомки, э, казаки, э, часть славян, которые вот, mm -hmm. вот, они. Э, действительно имеют эту силу, это проявление, его проявление, оно вот, проявляется в характере. Темное животное, если есть в роду у кого-то, то это его характер, в первую очередь. И тут вот то, что касается тотемного животного, э -э бывает так, что люди пытаются его увидеть, ну, визуализировать, и тем самым на уровне ума, на уровне ментальности сделать его помощником – это неправильный путь. Он в какой-то мере помогает, естественно, что-то сделать, но этот этот путь очень такой узкий, совсем совершенно малый. А для того, чтобы тотемное животное, дух медведя, оно помогало <coughs> вот самой жизни, его надо пробудить себе. Вот. если он утухает, если он где-то прячется, приходит кто-то другой сосед может быть или даже может родственник в зависимости от того какую боль тебе надо нанести чтобы пробудить это животное и начинает э, этому человеку нанести боль а у него медведь спит он такой вялый он такой это самое задумчивый все время философствует либо все время считает свою выгоду а, лишь бы выгодно жить А, а, а от природна сила спит, животна сила. Ті, хто практикують шаманські знання, запевняють ведмідь, як тотемна тварина, може навчити нас черпати необхідні для виживання ресурси з внутрішніх запасів енергії. Він дає доступ до джерел сили, про існування яких ми раніше не підозрювали. Люди, пов'язані з цим тотемом, повинні занурюватися в глибини свого я. І пробуджувати силу. Проте смак до життя вони відчуть лише після того, як виведуть цю силу на світло і знайдуть її практичне застосування. З допису на сайті Всесвіт шамана діркася, діркайся, дергайся, дюйся, обіжається, обіжається, Доходить до того стану, коли він в кінці кінців, не терпить і встає на диби і починає дратися. Ну, говорит. Это, но это неосознанный путь пробуждения. Это самый, на самом деле, крайний путь пробуждения. Должно быть осознанное пробуждение этого животного, медведя. Ага. Когда медведь пробужден и спокоен, медведь очень спокойное животное на самом деле. Она без... Э, почему тотем животного? Потому что эти люди спокойны сами по себе, по нраву. Ага. Они не, просто так не будут нападать для того, чтобы просто убить там или даже э, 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 даже когда на него нападает, он очень долго терпит это, очень долго как-то вот э, сразу не отвечает, он как-то старается уладить всю эту обстановку. Но когда он пробуждается, тут уже, как говорится, э, добра не жди, если вот это. Это неосознанный путь а должен быть осознанный путь, чтобы человек в себе все время пробуждал это состояние. А. Теперь, допустим, вот Германию смотрим, да? Зображення ведмедя зустрічається на печатці міста ще в 13 столітті. Тоді ведмедів було два – черный и бурый. Сучасний вариант затверджений в 1935 році. Можливо, слово берлін мало початкове значення «Ведмежий Берліг. Існує припущення, що біля одного з таких берлогів і заснували майбутню столицю Німеччини. Наразі цих звірів можна побачити в місті всюди: на листівках, сумках, футболках, в парках, кав'ярнях та галереях. Я от прошлої осіння було них і посмотрев наскільки подавлене у них животне. чувством вины, вот, именно подавлением. И поэтому они перешли на ум. А ум всегда он такой расчетливый. Когда человек переходит от животного в ум, он становится хитрым. Вот. И тогда к нему переходит другое животное, он становится шакалом. Ага. У него тогда, тогда ему медведь не нужен. Он становится расчетливым, как шахматист, неплохом но ну, не в обидах шахматистам, а в том смысле, что вот рассчитывает каждый ход, как правильно делать. Он не применяет вот этот свой дух. Он все время думает умом, как правильно, как выгодно. И его центр перемещается, естественно, сюда. Вся кровь забирается мозгом. Если же вся энергия концентрируется в разуме, то человек начинает втрачать свою сексуальную энергию. У выпадку с человеком вникает їхня чоловіча сила. Когда только мужскую силу человек теряет, то он начинает искать виновного. Кто виноват в этом? Ага. Это э, характер такой очень занудной собаки. <laughs> он начинает лаять все время. Этот виноват, тот виноват. А я сам хороший. <laughs> У него медведя нет. Кто-то другой обязательно виноват в его бедах, его несчастьях. Он никогда не будет виноват. Он все время будет лаять. Вот. Поэтому вот то, что животное, оно очень хорошо характеризует вот состояние даже народа, состояние э, отдельно взятого человека. Тут надо быть очень тоже внимательным и взять в оружие это, эти знания. не просто услышал. И, ну хорошо, медведь так медведь. А, и пошел заниматься своим делом. Это касается каждого человека, каждого мужчины. Потому что, как я сказал, мужчина засыпает, мужчине засыпает, это животное, обязательно должна быть война. Единственный способ, который пробуждает его. Обязательно на него должны нападать. Обязательно должны быть, должны его дергать. И тут зависит все от степени, я повторяюсь, но от степени его обиды. Чем сильнее обида, чем ближний человек тебя дергает, тем больнее делает. Когда тебя дергает ближний человек, тем больнее. Когда тебя дергает родной брат, нежели чем какой-то другой национальности человек, это всегда бывает больнее. Ну і ще кілька слів про значення ведмедя в сакральному світі українців. За давніми дохристиянськими уявленнями, перший ведмідь був божеством. В одній з українських легенд, записаних на Харківщині, Старий дід робить чоловіка спочатку богом, а потім ведмедем. Існує також легенда про чоловіка, якого покарав Господь, перетворивши його на ведмедя. с допису на сайте про Украину. Вообще я вижу шаманизм, вот эти знания очень практичными, их надо применять, их надо прямо вот на таком сознательном уровне каждый может применять в своей жизни для того, чтобы у него состояние укреплялось. А это нужно каждому, независимо от того, кто. На жаль, на Хортиці ведмедів не зустрінеш однак тут мешкає інша тварина, що має духовне значення для якутів та українців, але про це ми поговоримо вже наступного разу.